Это самый вкусный, несладкий пирог из тыквы, какой я только пробовала. Тонкий, нежный песочный корж и много сочной начинки, которая полна витаминами. В таком виде тыква понравится и взрослым, и детям. Рады видеть вас на моем канале. Давайте приготовим тесто. 250 грамм творога положите в глубокую миску и разомните. Творог можно использовать любой жирности. 100 мл растопленного сливочного масла или кхи добавьте к творогу. Хорошо перемешайте. Хорошего вам дня и приятного просмотра. Добавьте пол чайной ложки соли и чайную ложку разрыхлителя. Теперь нам понадобится 300 граммов муки. Я взяла цельнозерновую. Муку всыпаем постепенно, тщательно перемешивая с творогом и сливочным маслом. Большое спасибо за ваши лайки и поддержку меня и моих видео. Я вам всем очень благодарна. Вымешиваем песочное тесто. Оно получается эластичное и нежное. Скатайте тесто в шар, заверните в пакет и уберите пока в холодильник. На сковородку налейте столовую ложку растительного масла и добавьте столовую ложку сливочного масла. Приготовим начинку для пирога. Одну крупную луковицу весом около 100 грамм порежьте напополам и измельчите на маленькие кубики. Напишите в комментариях, из какой страны или города вы смотрите мои видео. Выложите лук на сковородку и обжаривайте пару минут на небольшом огне. Возьмем одну морковь среднего размера весом чуть больше 100 грамм и натрем на крупной терке. Добавьте морковь к луку. Перемешайте и жарьте еще 3 минуты на слабом огне. В это время подготовим тыкву. Я взяла чуть больше 700 грамм. Тыква к этому пирогу подойдет любого сорта и цвета. Вы всегда сможете сбалансировать ее сладковатый вкус солью и специями. Очистите тыкву от семян и кожуры. Семечки тыквы потом можно высушить и съесть. Они очень полезные и вкусные. Порежьте тыкву мелкими кубиками или соломкой. Всегда приятно готовить из тыквы, ведь в ней много витаминов А и Е, которые хорошо сохраняются даже при термической обработке. Поэтому, регулярно включая в свое домашнее меню блюда из тыквы, вы можете быть спокойны за ваше зрение, молодость кожи и иммунитет. Еще раз перемешайте морковь с луком. Добавьте чайную ложку соли, чайную ложку розмарина с орегано или прованских трав. Перемешайте. Добавьте тыкву на сковородку. Перемешайте. Добавьте 3 столовых ложки воды и тушите под крышкой 15 минут на небольшом огне. Готовность тыквы проверьте нажатием. Если тыква стала мягкой, уберите ее с огня. Переложите тыкву в миску и разомните вилкой. Также пюрировать тыкву можно блендером. Если хотите поддержать меня, ставьте лайки, комментируйте и делитесь этим видео. Теперь
нам понадобится 1-2 зубчика чеснока. Измельчите и добавьте к тыкве. Тыква очень любит чеснок, причем добавлять можно и свежий, и сушеный. Перемешайте. Для закрепления начинки нам понадобится манка, или можно использовать вместо нее рисовую муку. 1,5 ложки манки добавьте к тыкве и перемешайте. Любите готовить для себя и своей семьи? Несколько стеблей зеленого лука порежьте кольцами. Если нет лука, не беда, его может заменить любая свежая зелень. Добавьте лук к тыкве. Хорошенько перемешайте. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, мне будет очень приятно. Подготовьте форму для запекания. Моя диаметром 18 см. Смажьте дно формы и бока сливочным маслом или кхи. Достаньте творожное песочное тесто из холодильника и немного раскатайте, примерно по диаметру формы для выпечки. Выложите тесто на дно формы. Равномерно распределите тесто по дну и поднимите бортики. Выровняйте верх бортиков. И чуть углубите нижний угол теста по диаметру. Пока мы выкладывали тесто, манка набухла и стала мягкой, впитав лишнюю влагу. Выкладываем нашу прекрасную, сочную, нежную начинку на песочный корж. Как же много здесь витаминов! Распределите начинку по коржу, равномерно заполняя все пространство и каждый уголок. А какие овощи вы больше всего любите использовать в своих рецептах? Как вы видите, в этом рецепте много овощей и мало муки. Это делает пирог вкусным и здоровым перекусом. Отправляем будущий пирог в разогретую до 180 градусов духовку на 40 минут. Пирог готов. Дадим ему немного остыть. А пока заварим вкусный чай. Я хочу вам сказать, что рецепт пирога несложный. Его усилит даже новичок. Сочность начинки можно регулировать манкой. Такой пирог вы можете готовить на каждый день, а также смело подавать на праздничный стол, как яркий акцент сезона. Ух, какой же он красивый! Пора пить чай. Тонкий, высокий корж и много-много сочной ароматной начинки. Порежьте на порционные куски. Пирог легко режется, потому что текстура очень нежная, как у песочного коржа, так и у начинки. Вот такой он получается в разрезе. Красивый, элегантный, легкий, яркий, насыщенный. Вот такой жизни я хочу вам пожелать. Подавать к столу пирог можно как в теплом, так и в холодном виде, в дополнение к обеду, ужину или как самостоятельное блюдо. Объедение! Невозможно остановиться. Пирог волшебный, он тает во рту. Спасибо вам за просмотр и ваше время. Сохраняйте рецепт и делитесь с друзьями. Подписывайтесь на мой канал. Давайте дружить и готовить вместе.